Друзья, всем привет! Вы на канале салона камня «Город мастеров». Сегодня мы находимся с вами в Египте, и многие до сих пор пытаются разгадать загадку, как же египтяне в те древние времена могли строить такие монументальные сооружения. Кто-то говорит, что у них были секретные технологии, кто-то говорит, что им помогали инопланетяне. На мой взгляд, ответ достаточно прост. У них не было айфонов и не было ютуба для того, чтобы показать нам через года, как же все это происходило. Вот сейчас мы счастливые обладатели и того, и другого, поэтому город мастеров своими видео может поделиться и рассказать свои секреты. Как же они выполняют и сдают свои объекты. Камин из мрамора с подсветкой, общая площадь которого в районе 11 квадратов. Давайте посмотрим, как из этого получилось что-то монументальное. Я по традиции отбираю дальше камень. Следующий наш этап – отбор 4 слэб в форме ромба, то есть замыкающий рисунок. Выбирать мы будем не отсюда, а мы будем выбирать тот камень, который мы уже смотрели. С заказчиком мы здесь были. Будем сейчас смотреть Росса Португала. Это тот мрамор, который и на просвет не хуже, чем вот такие вот камни. Вот, но стоит он гораздо дешевле, в разы. Вот эти вот, возможно, не будут совпадать. Так, это третий слэб. Так, ну все, моя задача выполнена. Заказчик подписал договор, все основные нюансы обсудили. Камень выбрали, камень отобрали, камень оплатили. Материал можно теперь забирать, перевозить в цех и работать уже над всеми остальными этапами. Меня сменяет дальше моя команда. Движемся. Итак, это раскладка нашего камина. То, что мы называем раскроем, подбором и составлением рисунка. Значит, вот у нас есть камин, который, ну, не в точности, но переведен в масштаб. Да, то есть у нас есть кое-какие размеры, пускай они не супер точные, но нам их достаточно, чтобы понять общую картину, как мы будем раскладывать рисунок. У нас есть два поставщика. Первый поставщик — это Венеция. В размеры внедряться не будем, чтобы не потерять некую нить повествования, чтобы у нас лишней математики здесь не было. Данила Мастер нам подходили слэбы больше, потому что если взять этот слэб и ввести его в масштаб, то мы понимаем, что он очень классно подходит под этот проект, видите, да, то есть у нас есть полное соответствие, и вроде как он лучше подходит, но заказчик выбрал немного другой вариант. Мы начали делать раскладку, и заказчику предложили несколько вариантов, то есть здесь участвуют и камни Венеции, и камни Данилы. И мы получали вот некие такие вот рисунки. Как думаете, какой вариант выбрал заказчик? Мы топили за 6-й вариант, что он очень подходит, и у него есть вот такой вот законченный ромб. То есть это эффектнее смотрится, нежели какие-то другие варианты. Но если обратить внимание на 9-й вариант, то он тоже имеет законченный ромб, хотя бы вот в этом месте он закольцовывается, да. Понятное дело, что хотелось бы, чтобы и вот эта более четкая линия тоже сходилась и не обрывалась вот этой топкой, но заказчик выбрал этот вариант. Алексей пока дает общую команду,
как мы будем располагать. То есть я это перевожу уже в такой более презентабельный вид, чтобы было понятно, что куда у нас идет. Соответственно, вот это фасад на лицо идет камина, а это на бока. Вот слэп, вот второй слэп, вот третий слэп, вот четвертый слэп. Стыки вот здесь вот дополнительные делаются для того, чтобы у нас вот эта часть, она слишком хрупкая становится из-за того, что большая очень топка, и она как бы, это изделие, вот если вот этот вот стык не брать, то очень хрупкое получается изделие для монтажа, а у нас там еще и заходы адаптации будет, соответственно, ну, камень, там большая вероятность, что где-то он надломится, соответственно, это просто технические такие стыки делаются. Вот они, 4 слэба получаются, они выставляются вертикально. Вот, и тем самым у нас получается вот такой вот уже рисунок. Мы его уже даем заказчику на одобрение. Заказчик вот принял решение, что ему это больше всего подходит. Ну и, естественно, этот вариант, он, возможно, как-то больше подходил, потому что все-таки мы его делали из подсвеченного материала, то есть потому что Венеция, у них более налажена эта система, то есть они каждый слэп могут поставить и подсветить. И когда уже заказчик увидел этот вариант и в подсвеченном, и в неподсвеченном виде, то ему он понравился больше. Высота камина у нас 3 метра, ширина по фронтальной части 2600, боковые части шириной по 900. То есть получается такой достаточно большой массивный камин. У нас идут две центральные части большие, левая и правая, которые будут идти до крепежного уголка. И, соответственно, будут идти две нижние детали, вот формы буквы Г. Прокрутили каркас, металлические уголки, на которых будет стоять камень. По стене алюминиевые уголки, которые также будут держать у нас боковые детали. Уголок по нижней, вернее по верхней части, и труба, которая будет держать нижние детали. Вот она здесь покрашена в белый цвет. Сейчас будем заниматься как раз установкой фронтальных больших деталей, потому что, в принципе, с них и начинается весь монтаж.
смотрите, в теле камина есть такие вот вентиляционные отверстия для циркуляции воздуха наверху и внизу. Здесь их не видно, потому что камень, разумеется, уже стоит, закрывает это отверстие. Вот. У клиента были куплены изначально металлические решетки, которые служили как накладками на камень. Но в итоге было принято решение от них избавиться, потому что они в первую очередь портили внешний вид самого изделия. Поэтому пришли к какому решению? Сделали в камне на местах вот этих вот вентиляционных отверстий вот такие прорези. Сделаны они под углом, то есть запил плюс-минус там 45 градусов, для того, чтобы, во-первых, через них не бил свет напрямую. То есть такой запил позволяет нам избежать засвета в этих пропилах. И отдельно, для того, чтобы воздух все-таки циркулировал правильно внутри камня, нами сделаны были вот такие вот необычные вещи. Такие вентиляционные карманы вот, с прокладками, которые будут прилегать к камню, вот, что позволит нам давать циркуляцию воздуха из помещения, соответственно, в камин. Сверху этот воздух у нас выходит, и в зону подсветки за камнем воздух этот не попадает. Такое интересное решение, которое как бы позволяет избежать того, чтобы, скажем так, камин уродовать какими-то ненужными элементами из алюминия вот, или железа. То есть камин остается полностью из камня, и на нем не присутствует никаких отдельных частей, которые будут бросаться в глаза, просто портить, скажем так, его эстетический вид. Отдельно хотелось бы остановиться на функции подсветки самого камня и дополнительные функции по демированию. То есть, чтобы можно было либо увеличить мощность подсветки, либо уменьшить. Соответственно, от этого камень либо будет подсвечиваться сильнее, либо наоборот более тускло. А изначально в проекте использовалось только блоки питания, потому что планировалось, что камень будет выключаться с клавиши на стене, но в процессе монтажа клиент решил, что было бы неплохо воспользоваться возможностью демирования, потому что есть шанс, что не всегда будет необходимо, чтобы камень подсвечивался на полную, скажем так, а иногда можно было бы использовать какие-то приглушенные тона в подсветке. Поэтому дополнительно к блокам питания в этом случае у нас идут также 4 усилителя и 1 приемник. Соответственно, то есть это в этом проекте. Если у вас меньший объем, то, соответственно, может быть и 3 блока питания, и 2 блока питания, и меньшее количество приемников
и усилителей. Вот. Для того, чтобы все это дело работало уже не от клавиши на стене, вот она должна располагаться у нас в той зоне, используется пульт. Вот одна из его разновидностей, скажем так, наиболее удобная и удачная на наш взгляд. Сейчас мы все подключим и покажем, как это работает. Приемник нужен для того, чтобы связываться с пультом по радиосигналу. Таким образом они работают. Вот, и сейчас давайте посмотрим, как же все это у нас функционирует. Нажимаем один раз. Включается. Нажимаем еще раз. Выключается. Теперь смотрим функцию dimмирования. Крутим пульт. Яркость уменьшается. Таким образом, убираем яркость до нуля и, прокручивая в обратную сторону, снова прибавляем ее. Вот такие нехитрые, несложные манипуляции дают нам такую дополнительную прикольную функцию. Спасибо, что досмотрели этот ролик до конца. Обещаем продолжать радовать вас новыми видосами, новыми проектами, освещать все это на нашем канале. Увидимся в новых роликах. Счастливо!